Здрасте. Меня Дима зовут, а вас? Егор. Очень приятно. Заимно. Можно без отчества? Можно без отчества. А можно, да. можно Егор Кириллович, но можно Егор. Без, без проблем. Хорошо, а откуда? Я из Днепра. О, Днепропетровск? Ну, когда-то так назывался, да. М -м -м, прикольно. Не, ну, когда-то так назывался. А ты откуда? А ты зачем общаешься? А ты откуда? Вообще из Донецка. Mm. А сейчас mm -hmm. где? Сейчас а жил, жил в Слобожанском. Сейчас где? Сейчас в России. А что в Донецке не понравилось? Вроде бы город хороший. Я вам больше скажу, мне в Слобожанском не понравилось. Не, ну я же про Донецк. Что в Донецке не понравилось? Ну, то есть ты сам дончанин нет, или, нет. или ты не дончанин или как там просто? Нет, дончанин, абсолютно. И родился, да, вырос. Конечно, абсолютно. В Советском Союзе. Ух ты. А расскажи, какие вот, как про события вот эти там, что там в Донецке произошло? Потому что, правда, тут тяжело найти. Только у Дончан, наверное, можно узнать. С 14... Хорошо, 14... В 2014 году в году, что там было? В 2014 году. Ребята. Я вам свою историю хочу рассказать. В тринадцатом году я уехал э, в такое прекрасное место, которое называется Крым. Угу. Угу. Вот. Еще в составе Украины. Вот. Прекрасно себе жил, работал, все хорошо. Вот. Из Донецка уехал туда, да? Из Донецка, да-да-да. Еще Украина, все, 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 все красиво, там все замечательно, цвело, пахло. Угу непонятно чем, но все-таки уехал. Вот. Приехал э, в Крым, поработал. Вот. И получилась такая история, что э, прошел референдум в 2014 году. Ты сходил туда? Я? Угу. Нет, зачем? Ну, то, многие говорят, я, мы ходили. Поэтому... А я же Подождите самоопределение региона определяет жители региона. Я не житель региона. Я не крымчанин. Ну, понятно. С хрена мне туда мне доходить. Ну, я, я понял. честно. Ну, я понял. Вот. То есть, я бы ну, посмотрел. Ну, все прикольно, демократично, все красиво, все ребята определили. Все хотим быть в России. Ну, хорошо. Вот. А ребята, а ты в каком городе в тогда жил? В Крыму. В Ялте. В Ялте. Большой город, да. Прям в Ялте, прям в Ялте. Все, все хорошо. То есть, все видел, прям вообще вот, прям на моих глазах. Даже как магазины э, из Украины э, закрывались, продавали там все за бесценок, уезжали и так далее. Все не, не понятно. Адидаса, я ну так. понятно, да, да. М? Я понял, понял, да. да. Адидасы накупил и тогда прям порядочно. порядочно. А вот. Все уехали, все хорошо. Ну, как бы, решили, все хорошо. Ну, вот, уехали. Ну, уехали, уехали. А в Донецке что вопрос. там произошло? А, с какого именно периода? Ну, там, ну, как, когда ты бывал в Донецке, потому что, ну. У меня дончанные. там, время бывал. Ну, вот, после, ну, смотрите, ты с, Крыма, с, после Крыма -го ты вернулся. После... С 2014 -го года. Точнее, точнее, с 13 13 с декабря началось. Ой, пришел ко мне. Угу. Вот, с 13 -го, э -э года с декабря ребята в Киеве на стадии метро Майданец лженности угу. начали строить э -э непонятные туалеты. Вот. Просто непонятные. Знаете, площадь красивая, все строят туалет. Построили туалеты. Начинается Майдан. Вообще, хрен пойми, какой. И я тогда. Подожди, подожди, стоп, стоп. Вот. Я же про Донецк. Не-не-не. Сначала про Киеве, а потом про Донецк. Ты в Киеве тот момент. Вся, момент был. Вся ты в Киеве. Вся тот... Подожди, вот. ты в Киеве был в тот момент. Я и в Киеве был. Не волнуйся. Там 500 километров, там все рядом. Я и в Киеве был. Не, в тот момент, когда туалеты строили, ты в Киеве был. Да, конечно. Mm. Каник, Ну я в принципе про Донецк. Вот. Ну ладно, расскажи дальше, да. Да, да, да. Вот, ребят, начинают строить непонятные туалеты, ну клозет называют. Вообще правильно клозет называют. Вот, вот, клозет правильно, водный туалет. Да, нет, вотер клозет это когда есть э, э, в, подача воды, mm. а это просто, ну, санузел. Понятно. Как раньше, да. Поэтому water closet не работает по-английски. Ну, что вы понимали. Ну, вот. Соответственно, ребята, построили клозит и начинается непонятная движуха, на которой с огромным удовольствием ходят непонятные ребята. Вот. Особенно с западной Украины. Подожди, про Донецк -то... расскажи. Про, 20... про Донецк. Подожди, про Донецк мне расскажи. Да, подожди. Сейчас я вам расскажу. Вот. И ходят непонятные движухи. Вот. По 200 гривен туда, там, Майдан и так далее. Я... Да, да, слушайте, пожалуйста. Сейчас я вам все расскажу про Донец, все хорошо. Не волнуйтесь, я не соскакиваю. Вот. И, соответственно, ребят туда бегают, там, зарабатывают 200 гривен, все непонятно. Это большие бабки. Тогда это большие доллары, ну, большие деньги. На самом деле тогда это было, извините, пожалуйста, чуть ли не 200 долларов. Тебе предлагали О. тебе предлагали тогда эти деньги? Еще раз. Тебе деньги эти предлагали. не Боже, бог, я из Донецка. Нет. Вот. Я знаю, кто ходил и за какие деньги. Ну то подожди, ты, ты в тот момент в Киеве был. Это какой период был, где-то примерно там? Это э, январь 2014 года. То есть ты в январе 14-го года был в Киеве. С Крыма приехал угу. в Киев. Понял. Да. Я приехал в Донецк, а потом приехал в, Кры в Киев. А ты, ты строителем, наверное, работаешь, нет? Еще раз? Не строителем работаешь, нет? Не, боже не. Нет. У меня гораздо более интеллектуальная профессия. Скажи, какая? Самилье. Самилье. Это вино, вине, да, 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 разбираешься. Вас такое незнакомое слово. В вине, разбираешься. Угу. Понятно. Вот. Да. И, соответственно, происходит движуха, ребят ходят, как бы все весело, интересно им там. Зарабатывать бабки. Я говорю, ну, ребят, как бы прикольно, но мне там все неинтересно. Я работаю в себе в хорошей компании, как бы мне все хорошо. То есть мне это все неинтересно. Уезжаю. В Донецк. Происходит еще раз. В Донецк поехал из Киева назад. Да, конечно, конечно. А куда мне еще ехать? Конечно, конечно. Ну, вот вот этот мне момент, когда ты в Донецк приехал, расскажи, да, что там ну, ну, случилось. В году я уже в Донецк. Да, конечно, говорю, ребят, ну что вы творите непонятное. Эх, ну реально, непонятное. Вот. Против Виктора Федоровича Януковича, который я вас сам тоже избирал, и так далее, за него голосовал, все хорошо. Классный президент, все дела. Вот. Все классно. Все, уехал. Творят, короче, непонятную дичь. Ну, реально, непонятную дичь, каких-то. По скромным оценкам, максимальным 200 тысяч человек. Подожди, ты про Донец. Донецк ты приехал. То, что в Киеве осталось. Про Донецк мне интересует. Что там в Донецке произошло? Какие 200 тысяч? Нормально, приезжал Донецк, люди работают, все про... хорошо. Так, дальше что было? Все, ничего не происходит. Все люди так. работают, хватит вот, налоги. Ну, все ну вот тут дальше. И дальше как события И дальше как события развивались. И Во. потом, да, начиная с 25 октября. Первый был захват 25 октября в, в Тернополе что-то... Да подожди, про Донецк мне расскажи. Да, когда, ну что? Извините, пожалуйста. Я, ребенок. я понял, дети-то-дети. Дети. Да, дети-то-дети, дети, да, да. Про Донецк расскажи. Ты приехал из, из Киева в Донецк. Что в Донецке? Да. Какие события происходили? В Донецке все хорошо, все спокойно, тихо, спокойно. Все смотрят новости, охуевают, что происходит в Киеве. Реально, смотрят? я сам смотрю новости. Не, охуевает. ну подожди, новости посмотрели, Ребят. дальше что начали делать дончане? В шоке просто. Ну в шоке, дальше, посидели в шоке, да. что начали делать? Да. А теперь, господин Хороший, а теперь, с 25 октября. Первая дата да, зафиксирована. 25 октября. Да. да. пожалуйста, не перебивайте. Да а. нет, я же просто... Там еще был февраль, октября. там был март, май, июль, лето. А ты прямо ж на декабрь октябрь, да, не, не. 25 октября начинает захватываться... Э то есть ты в Донецке не был? Административные здания. Подожди, ты в Донецке ОВД, не был. Подожди, ты в Донецке пожалуйста, не был? не перебивайте, пожалуйста, не перебивайте. Ну я же знаю, ну как все было. Ну что вы парите? 25 октября начинает захватываться в Ивано-Франковске, Тернополе, Львове и так далее. И потом жители Донецка, они такие, ни хрена что происходит? Ребят, вы что, ну, типа, с ума сошли, что ли? Что происходит вообще? Ну, типа, как бы, есть президент, такие, все дела, там, все он работает. До 26 февраля, как вам фразовая, это не нравится. Он находится в Украине. Да? Ты, в за какой год, ты за какой год рассказываешь сейчас? 14-й. За, 20, за 2014. Понял. Виктор Федорович, до какого э, находился? До 26 э, февраля, когда он был в Харькове, правильно? Правильно. Да. Вот. Вот. Он находился. подожди, стоп, я перепутал. Ходил, ты... Ты про октябрь а говоришь. Рада, даже Подожди, стой, не стой, было, стой, так... смотри, а? ты, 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 ты не про Федорыча, ты мне про Донецк расскажи. Что было? Ты в феврале приехал. Что было в феврале в Донецке? Работали? Что было в марте в да, Донецке? Да работали все. В, и что, потом реально. Что в марте реально. Было? Что все в марте, смотрите, в марте все было? Смотрите, все смотрите Да я то слышал, ты. Что в марте было в Донецке? Я же хочу пошагово понять, что там происходило. Да, да, да. В марте все что хуливают, было? Ребят, вы что, В марте, марте что? Вы? Да. О, подожди. Так давайте начнем с октября, где вы начали октября какого, какого, октября какого года? 2013-го еще. Ё-моё, ну это тебя колбасит. Ну, да? хорошо. Давай расскажи мне, колбасит. что было, что было в феврале 2014 -го года в Донецке. Мне вот это интересно. Все хорошо, все Дальше. ребята. Дальше, в марте месяце. Все хорошо, все работают. Все, в марте месяце. Ну, хорошо, все все, марте Но, меся... понимаю. а я... Да, да, да ну, дайте... Ну, давай, да, давай рассказывай. Ну ребята смотрят то, что происходит в Киеве, говорят, ребят, ну как бы, вы немножко, ну, офигели. У нас есть президент, так. законно избранный, вот, все хорошо, вы его свергаете, Так. вот, а, несмотря на конституцию, где нет пункта, по которому вы можете его свергнуть. Да подожди, да ну давайте, я ж, подожди, ну я же тебя о другом вообще спрошу, зачем ты мне рассказываешь то? Где ты там не участвовал? Ты же не участвовал в свержении Януковича? Нет. Расскажи, что ты там сверж... делаешь. Вот смотри, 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 это же не... Стоп. Это незаконно. Я, я понял. Вы незаконное... смотри, Нет. Смотри. Я мы, смотрите, хочу у тебя нет, другой Мы смотрим на вас придурков. Так, смотрите. Мы на смотрим нас. на вас придумывать. Мы говорим, ребят, вы неправильно, вы э, что-то не делаете правильно, С Януковичем. Так, неправильно, да. Ребят, нам с вами не по пути. Первым становится не по пути. Говорит, Крым вышел. Говорит, ребят, нам с вами не по пути. Не по пути дальше. До да. свидания. А Он выходит Донбасс, говорит, ребят, нам с вами не по пути Да подожди, Вы ну ты какие-то общие слова говоришь. Я хочу понять, что там было. Вот Янукович убежал. Он в Донецк же прибежал. Нет, Янукович не убежал, ребят. Пожалуйста, вы свою вот эту... Ну, да, ну, подожди, мной, я вопрос, ребята. подожди, я тебе вопрос задаю. Ну, ну, я ж там не был, ты расскажи, я ты там Андрея был. Горловского. Пожалуйста, подожди. Ну, не надо мне вот это вот... О, подожди, у тебя еще... Убежал, блядь. Куда он убежал 26 февраля? Пожалуйста. Но он в Донецк приехал, ну, хорошо, сказал, стоп, не стоп, стоп, он приехал в Донецк? Он был в Харькове. Хорошо, он в Харьков приехал. Он в Харьков приехал, как как президент, президент, пожалуйста, не позорься. Хорошо, а? из Харькова, ну, куда реально, он дальше поехал? Не ну, не смешно. Да ну, подожди, пожалуйста. я тебе вопросы я задаю. Почему я позорюсь? Я тебе вопросы задаю, если бы я знал. Ну, я потому вопросы... что вы позоритесь, вы пытаетесь оправдать что-то. Ну, ребят, ну да я. Да я вопрос тебе. Я ничего не задаю. Я тебе ничего не говорю, я у тебя спрашиваю. А ты мне в чем-то обвиняешь? Ты расскажи, куда там я хочешь ну, приезжал? Я просто пытаюсь, я пытаюсь тебе сказать, что ты придумал и двигаешь. Вот это ты, ты расскажи, ты а расскажи. Я, я же напомню, не две. Убили, да. вот, ну это куда, хорошо. Это расскажи. Куда? Куда? Где, где, где был я я Янукович выбирал. в марте? Я один раз на выборы. выбрал, выбрал. выбрал. Януковича. Все. То есть Янукович а свой президент. Ну подожди. Сто, сто, подожди, стоп. Подожди, прекрати. Вообще. Ну прекрати. Ну смотри, ты только наваливаешь это и меня не, не слушаешь. Подожди ты. не уходи ты. Да? Методичка. Нравится. Это. Он был везде, он все знает. И в Донецке он ни хрена не был. Он где-то там мотался, то в Крыму, наверное, сидел тут. Такие у нас тут историки. Жаль, что убежал и не позвал Андрея Горловского. Я думаю, мы еще встретимся. Канал Папа Радио. Тато Радио, запасной канал. Подписывайтесь, ставьте лайки. Я пошел дальше.